Ну, у нас рыбалочка. Река снова Тагил. В лесу. Вон, ребятки мои выделили мне спецсредства. Река, я же говорю, Тагил снова. В лесу красота. Виды, как всегда, шикарные. Утро. Солнышко. Благодать. Пока тихо, но рыбка видна. Рыбка плещется. Место удаленное от людей, от населенных пунктов, по сути. Вот. Хотя вот рыбачок там есть один. Местный какой-то. Ну, посмотрим, что будет, что выйдет из этого. Ни хвоста, ни чешуи.